Жил-был на свете малыш Слизень. Жил не то жил, радовался жизни. Однажды весной пополз он гулять. Небо было чистое, голубое. На небе светило солнце, очень сильно светило. И очень сильно пекло. Кожа не терпела такого жара. «Эй, солнце, ты могло бы не так сильно жарить, мне очень горячо, я могу сгореть!» «Нет, не могу, мне надо греть землю, но ты сам сможешь спрятаться в домик, пока я здесь». «Но у меня нет домика, а у тебя есть?» «Ну, мы там, за горизонтом». «Эх, мне бы такой не подошел, слишком далеко». Малыш задумался. Начался дождик. Слизень остыл и повеселел. Но дождик все шел и шел, не переставая. «Что такое происходит? Так я совсем промокну и заболею. Туча, не пора бы тебе прекратить дождь?» «Нет, не пора. Мне нужно поливать землю, а пока ты можешь спрятаться в домик». «Тут про домик. А у тебя есть домик?» «Есть. Все небо — это мой дом». «Я бы не смог жить в таком домике. Слишком светло». «Птица, а у тебя есть дом?» «Конечно же есть! Я живу на дереве в гнезде. А ты, если не хочешь, чтоб тебя съели, спрятался бы в свой домик». «Действительно, так и ненароком и склюют». «Бабочка, бабочка, а у тебя есть дом?» «Не так, в этом Но бабочка улетела и ничего не ответила. «Наверное, домой торопится». «Ой, какой красивый цветочек! Цветочек, а у тебя есть дом?» «Конечно, я живу на лугу, и это мой дом». «Солнце меня печет, дождь заливает, птица может склевать. Действительно, не нужен дом». Ой! А ну-ка! Вот он, мой домик! Здесь прохладно, сухо, безопасно и уютно! Ах, как хорошо дома! С тех пор малыш Слизень не расставался со своим домиком и повсюду носил его с собой. Мало ли что случится в дороге. А имя он себе поменял, и зовут его теперь